с Илья, Дубровки. И сегодня мы займемся для самоката шумоизоляцией, чтобы он был ровный, идеальный и никого не позорил. Ну что же, погнали. Я это место искал, но это как бы, вы думаете, это лес? Нет, это вот въезд по трассе наверх, он туда едет на птицефабрику. На птицефабрику, вот. Самокат стоит, я его намыл, вот. Блин, пока вместе ехал, я забыл уже телефон, короче, ну, такая вот фигня. Приехал опять, весь вспотел. Уже коврик грязный стал, потому что тут реально дорога. Там, он туда ездил, там, кажется, дворы меня отсюда чуть не прогнали. Прокатился там, поснимал, потом придумал здесь. Вот там какое-то собрание, я не знаю, ехал, пробка была такая, ты шо, блин. Так что, ребята, сейчас мы едем ко мне домой. Думаю, или до чего-нибудь будем искать пенопласт. Ручки засунем их. Придумаем, чем заизолировать ручки и там все остальное. Ладно, едем домой. Снял, разобрался. Сейчас будем кипить сюда, на вот эту сторону, изоленту. И сюда надо затолкать что-нибудь такое, чтобы не шумело. Например, там пенопласт или тому подобное. У меня есть, но я не хочу это вот разбирать, этот механизм. Это будет тяжело, так что я сейчас возьму здесь ручки. Мы должны на самокате разобрать колеса и туда пробуем. Здесь что с подшипником? У меня там подшипник один скопить. И еще. Вот здесь я не знаю, но... Не знаю. Не скрипить ничего не будет. Вот зашумить бы. Ну, лучше туда прокладки поставить. То есть по бокам прокладочку, чик-чик. Туда тоже, чтобы вообще не было ни стуков, ни горюков. Здесь я же сейчас возьму изоленту, намотаю, да и посмотрим, будет ли собирались, обывали города. Те, кто остались без монеты повода. Это было ночью, но это был не сон. Все качали в такт со мною в унисон. Свети солнце мою, прошу тебя близко. Чтобы семья не знала, горы страха риска. Просто будь рядом и будь со мной. Прижимай стол и ежи покой. Мое солнце светит на небе. Меня несет туда, где я не был. Головы холод, головы пепел. Так что скажи, зачем тебе цветы? А мое солнце светит на небе. Все, я, короче, вот здесь вот сделал. Там изолента стоит, все, не добежит вообще. Вот, все. Как глухая, ну. Все, мы вот сюда положим изоленту, чтобы какие-то прикосновения были. Оно еще лучше прижималось и не добежало. То, что здесь добежит, это тоже самое. Хоть и прижимается. Так что сейчас тоже это делаем. И будет все четко. Короче, ребята, все вот здесь заделал. Короче, сейчас ставим и смотрим результат. Давайте. Белой ночи странствую, иду туда, где небо мне подскажет, как найти тебя. Сквозь города
берегу, да. Шумоизоляция получилась огонь просто. Я вот еду просто без нареканий. То есть все. Не дребезжит ничего, ребят. Так что в следующей серии ждите, что мы будем что-то делать с ходовой, потому что у нас стуки, трески, поломки колес. Так что в следующей серии ждите про это. Так что, ребят, ставьте лайк, подписывайтесь на канал, жмите на колокольчик, потому что такие же сочные. А пока.